продолжать. Значит, друзья, вот этот доклад будет посвящен от 40-летней деятельности прогноза, конкретного прогноза. Вот на самом деле, значит, то, что в начале каких там 80-х годов, конца 70-х, 80-х годов было же накоплено большое количество эмпирических данных. Наши читали книжки тоже Фобуша, Миллера, Петерсона, там смотрели, что там написал Фуржита в 1971 году. Короче, эмпирические данные были известны, кое-какие правила, например, графический метод Фобуша и Миллера был переделан там Решетом под себя, был графический метод Пескова-Снитковского для того, чтобы спрогнозировать явление шквала в зависимости от скорости ветра в столбе и от разности максимальных температур, что это действительно хорошие параметры. Но тем не менее, на самом деле, значит, синоптики делали так. Они прогнозировали фронт, и перед линией фронта должны были быть шквалы. Особенно, все знают, на холодном фронте, на вторичном фронте, на холодном фронте с волнами возможно возникновение, нужен перепад температур очень сильный, естественно. Вот. И как раз вот так же, как земские врачи, зная много-много параметров больного, как-то выносили решения, так вот и синоптики раньше выносили решения. То есть не было даже гидродинамических моделей, и лишь наконец там по-моему, в 70-х была модель, которая давала только геостратический ветер. Вот. Поэтому, значит, тогда вставал вопрос в конце этих годов дать хотя бы объективный метод, чтобы один синоптик проведет так линию, что холодный фронт, другой по-другому несколько. Вот. И была задача такая, хотя бы статистическими методами построить некий объективный метод прогноза. Речь шла именно сначала о шквалах. Вот. Но в выборку шквалов включили сверчи, конечно, как наиболее сильные, а выборку отсутствия включили явления с ситуацией, метеоситуацией неустойчивой, где были ленивые, там ветерок, там, правда, не 18-20 метров в секунду, но меньше 10. Вот. И практически не было даже тех, которые при антициклоне. Но, тем не менее, значит, я вот вам это рассказываю, это все было в введении. Началось это, я не хочу сказать, что актуальность, конечно, все понимают, еще с древних времен, если почитаете 15-летнего капитана, я детям читала, все соображали, если падение давления такое, жди того-то. Ну вот, например, метод Решетова, значит, он такой еще по 3 параметрам вот, давал. Ну, достаточно сложные, понимаете, поэтому мы в свое время, значит, собрали эту выборку начиная там с 60-х годов, еще каких-то, вот, посмотрели 26 параметров наиболее, сейчас их покажу, наиболее физически обоснованных, и применили, значит, обычный статистический метод распознавания с помощью дискриминантной функции, линейной и нелинейной. Квадратично нам дала похуже результаты. Вот. Значит, вот разбили на 2 класса выборки, которые способствуют возникновению этих явлений, и которые, значит, выборки отсутствуют. Это тоже очень важно. Это для чего снова назад? Так, значит, самое важное было, что мы взяли достаточно большое количество периметров, а выборка была 121 и 181. Поэтому на самом деле нужно было сжать информацию и уменьшить количество признаков. Вот здесь красненьким не очень что-то хорошо видно было. Ну, короче, мы посчитали матрицу корреляции, с помощью графов там выделили, сейчас скажу, покажу это. Значит, если задать порог связанности слишком маленький, 0,3, там, они все сваливаются в один граф. Если слишком большой, все разваливаются. Короче, вот здесь действительно порог связанности бинарной коэффициент констанции 0,2, 0,5, он, в общем-то, на более-менее приличное количество связанных подграфов позволил развить. И действительно разбились предикторы неустойчивости, предикторы, отвечающие за, так сказать,
за влажность, предиктор скорости ветра вот здесь и так далее. И в конечном итоге использую также наши критерии информативности, достаточно простой для квазинормальных выборок расстояния Махалонобуса, а также для непараметрически заданных величин вот, критерий минимальной энтропии мы, так сказать, и выбрали, варьируя все это, достаточно приличный комплект, 6 параметров. Вот. Причем, значит, у нас была такая формула, которая как раз давала сумму собственных значений, деленная на сумму квадратов собственных значений, не, наоборот, сумму квадратов собственных значений на собственных значений. В общем, выбрался вектор предсказатель. Действительно, вместо суммарной скорости ветра оказалось, что на V700 более информативный уровень нулевой изотерма показывает мощность развития облака, кривая отклонения состояния кривой стратификации именно на 500-ке, а не во всем блоке, показывает, так сказать, энергию неустойчивости. Это на фронте у нас, это я рукой показываю, вам надо там смотреть на фронте, и температуру Земли, и точка расследования, конечно. Вот. Надо сказать, что построенная дискриминантная функция была опробирована на независимой выборке. Вот. И мы даем теперь прогноз не в точке, я подчеркиваю, потому что на самом деле не в пункте, а в окрестности пункта, причем достаточно значительной, до 150 километров. Если у нас вот эта дискриминантная функция не просто больше нуля, на самом деле, она больше 0,5 мы ее давали, 0,5. Вот, сейчас я вам покажу, как мы проверяли как раз на смерчах. И если у нас эта дискриминантная функция получалась больше 3,5, то действительно у нас ожидались очень сильные ветры. А здесь порядка 20 метров в секунду. Сначала шли от того, что мы 20 метров в секунду. Хотя 20 метров в секунду тоже не маленький ветер. 72 километра в час. Все это было принято после испытаний в 3 ГМС и на Украине, и сравнивались вот с этим методом Решетова. Во всяком случае, можно посмотреть вот наши смерчи, которые, значит, действительно в той нашей табличке товарища Сенковского фигурируют. Вот. И мы видим, что вот это дискриминантное значение в зависимости от простите, пожалуйста, от предикторов имеет очень высокие значения. А, кстати, Иванова-то и не так уж много, потому что ее температура была не бог весть какая высокая. Но зато вот героиня устойчивости 9 была, да? Вот. В Пензе скорость ветра зато огромная в Рязани. А Москва, имеется в виду не Москва 9 июня, когда 9 июня у нас тоже был смерч. В час приезжали в аэропорту Шереметьево все самолеты, а мое семейство из Быкова полетело в Пуск в 11 часов и никак не могло долететь. Потом наконец долетел, к счастью, они как-то облетели грозовые облака. Ну, в общем, короче, значит, если вот эти особо большие, вот эти параметры дают особо большую величину, значит, это настораживает, это говорит о том, что там может быть, не могу точно сказать, с большой вероятностью можно ожидать даже не просто сильный шквал, но и смерч. Ну, опять же, хочу сказать, что в 2009 году, вот тут рассчитано, тут написано, к сожалению, табличку не вставлено, да, в 2009 году в Подмосковье, Краснозаводск, 3-го вечера, по-моему, 3-го вечера, грохнул мощный смерч, он там даже будку тетенька перенес куда-то там, вот, и подсчитав, вот тут я вот параметры привожу, получилось, что все, в общем-то, на самом деле, тоже подходит, и 3 больше, 4,13 получилось. Но, тем не менее, значит, вот это, то, что мы давали в руки синоптикам, это было что? Это была некая табличка тогдашняя, они должны были сами рассчитывать, ну или можно было им сделать программку расчета вот этой дискриминантной функции. Они тогда были очень довольны. Тем не менее, наконец у нас в 1987 году вступила в строй, как говорится, оперативная модель по полным уравнениям товарища Берковича.
Вот. И мы сделали новый модуль. 32 параметра. Все, что дает модель до уровня, на 5 уровнях, происследовали, а также некоторые характеристики, которые линейным образом от нее связаны. В качестве неустойчивости взяли индекс неустойчивости лайтингом, тоже использовался. Ну и тоже сделали отбор-выбор. Рассчитывали узлах сетки 150 на 150, это уже интерполировано. На самом деле она рассчитывается, его модель, на 300 на 300. Но в узлах интерполированной сетки 150 на 150 рассчитывали в зависимости от дискриминантной функции значение вероятности. И по пороговой, которую мы действительно эмпирически была выведена, выделяли области, по которым, значит, можно было выделить вот эти нехорошие явления. Дело в том, что в гидровых центре везде надо проходить испытания. Чего ты там не сделал, все. И это делается долго, длительно. Испытания за 2 года прошли свыше 20 метров в секунду. Потом у нас была и вторая функция для свыше 25. Мы ее только в 2001 прошли испытания. А потом мы решили сделать это на 36 часов заблаговременно все-таки. И как ни странно, значит, на 36 часов все-таки очень неплохо, видимо, по этой модели параметры прогнозируются, потому что есть, в этом случае у нас уже данные были на вот эти самые дискриминантные функции была посчитана и построена на данных объективного анализа. Поэтому чем лучше прогноз, тем вроде бы лучше все это должно быть. И действительно получились очень приличные данные на 36 часов, но они также оценивались по областям 300 на 300. Ну, теперь я дальше вам скажу, что ну вот наш СМЕРЧ 98 года с заблаговременностью. Значит, сначала рассылались даже им вот такие по e-mail таблички, потом по ЦКП тоже рассылались, но пользовались до 6-го года, пока эту модельку не ликвидировали. Это все по той модели. Так, не то. И, наконец, у нас это 2005 года, тоже, между прочим, долгопрудным был смерчок, вытащили мы его. Значит, у нас с 2008 года вошла в строй региональная модель, которая разрешение 75 на 75, там уровни 25 и так далее. Вроде бы она учитывала даже высоту над уровнем. 9-й год. По ней мы начали рассчитывать, изолинии рисовать. Не очень красиво, но у нас такой пакет изограф рисует изолинии. Вот тут все 92, 90 вот этот центр, 95 процентов аж. То есть, конечно, тут что-то надо нехорошее ожидать. Проверили в 2010 году по Московской области. В 2010 году много было этих явлений. 25 и 22 метра в секунду. Нас считает товарищ, оценивает Багров, 22 метра, 25 не хочет. Ну, иногда и просим, делает. Вот. Короче, этот метод приняли. И вот такие карточки, мы говорим, ребятки, расчерчивайте. У вас стоит изограф. Ну, синоптики, когда хотят, а когда и не хотят расчерчивать. Вот 29.07 и в Москве, и в Петербурге. Тут очень высокие вероятности были. Ну, эти черно-белые фотографии я вам прокручу. Не фотографии, а картиночки. Вот. 4-го был, значит, и за 36 часов, и не очень сильно отличаются. Ну, не будем, наверное, мы рассматривать, задерживать ваши движения. Покажем, какие оценки. Оценки за 2 года получились все-таки так поприличнее. Вот здесь это общие оценки за 2 года. Почему и приняли это явление? Там еще это тоже у нас метод еще у нас у Алексеевой. Так похуже, вроде лучше, чем Алексеевой приняли. Вот, ребята, двигаемся дальше к нашему смерчу Длинноумскому. Но даже до Длинноумского смерча у нас была вот тоже хорошенькая ячеечка. Вот здесь. В Волгоградской области кое-что было нехорошее. А вот та самая супер ячейка, которую нам дала смерть под Ижевском, в Длинноумском районе. Но здесь
в 19 пунктах была скорость больше 19 метров в секунду, и около 6 пунктов, по-моему, где 25. Причем наши, как всегда, все происходит в выходные. В субботу, в пятницу иду, говорю, будет плохо. Они говорят, нет, только Саратов говорил 25, остальные нет, все нормально. Но тем не менее грохнуло. И здесь тоже было, как и в 1984 году, здесь был двойной фронт. Вот тут нехорошо было с утра, прошу прощения. Ну, а дальше я просто хочу показать это. Также, между прочим, неплохо предсказываются смерчи на побережье Черного моря. Если вот такой кусочек нехороший тут вылезет, это считаю, что тут что-нибудь будет нехорошее. А теперь мы сделали, наконец, такую... Да, что является конечным итогом? Конечным итогом является табличка. Вот, например, значит, вы насчитали там смерчений, в общем, может быть, даже смерчей может быть и 100, я уж не знаю, но обычно считается 15, не более 15 за лето, 15 максимум, да, по, так сказать, континентальной территории. Вот, здесь считаем, смотрим, что там получилось. Это 22 метра в секунду, но у нас 22,5 уже считается, что предупреждение об опасном явлении оправдалось. Поэтому тут с некоторым допуском, значит, получились очень приличные оценки Персиобухова. Вот. Это до 15 года. А потом мы, наконец, сделали приличную технологию с картинками цветными. Сейчас посчитали только 20. То есть сейчас очень трудно упростить посчитать, но тем не менее, посмотрите, в этом году вообще всего 32 насчитал. В прошлом году 33 этих явлений. То есть нам как раз очень нужны от вас вот эти данные, которые подтверждают наличие явлений. Ну вот смотрите, что мы можем сказать? Это штормовой ветер, конечно, но это не был ни шквал, ни смерч. 29 мая, это заблаговременно 24 часа уже мы даем. 29 мая 2017 года, 4 часа, как сейчас помню, сижу я там у ректора, и вдруг деревья, как все равно на этом, как на картинках в тропическом циклоне клонятся. Причем долгопрудный дал не очень. Долгопрудный дал не очень такие мощные показатели. Опять же, температура была 22, скорость ветра. Тут, возможно, была струя. Вот, поэтому скорость ветра на 700, это тоже только на текущий день. Ну и могу показать несколько случаев, и особенно вот какой-то случай, вот это, по-моему, вот быковский случай, у него в этой самой диссертации, который как раз на вашей территории, видите ли, но тут связан с... Значит, здесь мы не только даем на этой картинке ветры, но и осадки. Осадки неблагоприятные, осадки сильные. Сильные осадки, как правило, связаны с циклоном. Как видите, они не очень отличаются на 24, на 12. Ну ладно, сейчас вот это нехороший случай. Значит, я была в ТАПу ГМС, у них как раз было 30 метров в секунду, но тут 6 или 8, 9 явлений было, давших свыше 25. 8 из них я предупредила. Так, ну не будем задерживать ваше внимание, покажем только 28 число, которое октября, 28 октября, за которое наше начальство очень ругает. Верхневолжская не предупредила, хотя ему идут эти картинки. Татарстан, который очень аккуратный, предупредил за 20 часов. Вот. А потом вот эти явления понеслись на Сибирь. В Сибири то же самое. Ну, в общем, таким образом пытаемся что-то дать в руки нашим синоптикам. Все это медленно, постепенно, потому что все нужно испытывать, к сожалению. Вот. Но я думаю, что, может быть, новые наши какие-нибудь исследования в области моделирования подскажут нам какие-нибудь, может быть, параметры и предикторы. Но во всяком случае, сейчас они эти картинки смотрят хотя бы, потому что им достаточно нажать кнопочку.
особых исследований на эту тему они уже не проводят. Но в дальнейшем нам бы хотелось, конечно, и они просят, во-первых, на базе полулагранжевой модели толстых довести все-таки до 3 суток, но тогда получается широкая область. Или на базе модели космос очень локализовать их, потому что некоторые недовольны, потому что когда нас считают нас теперь, кстати, вот эти оценочки, не 300 на 300 метров, а 1 на 1 градус, то есть 70 на 70. Ну вот такая небольшая тенденция улучшения прогноза все-таки прослеживается за эти годы. Вот. Но, тем не менее, совершенствует и совершенствует надо. Спасибо за внимание. Спасибо. Вопросы? Уложилась я? Да. Почти. Вопросов очень мало. Два вопроса. Первый вопрос. Вы рассматривали только среднеширотную устойчивость, континентальный регион, а вот меня интересует... Нет, ну прибрежный Нет, Дальний Восток только. тоже есть. Восточный. Нет, Там есть. есть? Куда восточный? Восточный космодром. Есть. А у нас есть такие же картинки для Сибири. Вот сейчас вот, кстати, вот это 28 числа все пошло на Сибирь. И там Омская, Томская и Новосибирская область тоже дали очень высокие. У меня просто туда, к Владивостоку. Где у нас было? Космодром новый, наш космодром восточный. Ну да, до Казахстана я, наверное, не дохожу. Не-не-не. Нет, вообще-то есть. Нет, я хочу сказать, что есть. Все это делается. Но вот именно картинкой заготовлены до Красноярска. Почему? Проблема выборки. Если надо, сделаем. Отсутствие выборки. Вот, так, спасибо. И второй вопрос. Вот вы как-то сопоставляли с моделями американскими, вот, которые там применяют в Техасе, во Флориде? Ну а как я с американскими сравню? Они, по-моему, по Союзу там ничего особого не дают. Спасибо. У меня короткий вопрос, а просто почему вы поворот ветра не смотрели? Вопрос к чему? Поворот ветра не смотрели. А? Поворот, сдвиг ветра. Есть у меня поворот? Ну, сдвиг ветра как один из параметров. Сейчас скажу. Либо В качестве, средняя атмосфера, в качестве либо параметра да. у меня есть сдвиг ветра между... Нет, между поверхностью, например, Нет, не поверхность. Не, вот именно поверхность. 925 и Понятно. самый. Просто очень много проблем в вашей выборке, она в основном дневные смерчи или шквалы. Нет, от поверхности нехорошо брать. Ну, хорошо, ладно. Нет, почему я вам скажу, ошибки очень большие. Вот, а из модели я беру из 925 и до 500, например. Ну, как бы, Вот, да. такой сдвиг А ветра почему есть. 970? Есть такой сдвиг. 970. Да, и температура на 300, кстати. Здесь Ладно, ну, понятно. там Хорошо. фигурирует уже. Спасибо. Спасибо.